С вами я Максим, и сегодня я буду показывать, что у меня есть сохраненном лошади в корабликах. Кто то наверное, помнит игру? Я, я, я хочу показать такие самолеты, и у него даже есть туралька. Вот. Тут можно на нем летать, но винтоны не, немного то не рабочий. Так. Можно, э, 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 я хочу вам показать еще компьютер. Вот, тут есть компьютер, можно все его включить его, и сайт а потом его зайти в Майнкрафт, играть и сайт Но ну, потом я нужно мне сделать выйти. Так, дальше Показу. И еще пятиэтажка. Я и решил, я и давно я и давно и давно делал. Вот, что у меня тут есть. Тут есть какая секретная комнатка. Открывается. О, вот тут есть даже золотой стол. Я тут сейчас буду проходить и... Ну, она там не доделана, хата. Вот, вот тут не доделана все. И, и, короче... Э, так. Да, я сейчас хочу вам показать э, такую машину мою. Так, і я вирішив пока... Я вирішив показать такую тачку. вона називається, Тут я і вирішив назвати таран тайка. Я можу в наступному, на, на третьому відео, Ой, на... На другому відео, Я вам покажу, як на неї можна їздити. А зараз я просто хочу вам показати, як вона виглядає. От, Вот так. Вот а тут есть салончик. Даже можно свет включить. Тут, тут есть рабочий, например, свет. Вот. И еще фары. Вот так, мама, тут я еще хочу вам хочу вам показать, короче, еще что-то. Так, что тут такое? Э, Статья э, самолет первый. Да, это э, старый самолет э, не. Вот, тут даже светится. И всем, э, э, мне придется заканчивать это видео. Всем пока.